твою мать. Пизда. Ой-ой-ой-ой-ой, Дима, тормози. Мама дорогая, слушай, нихуя его, да? За нами ехал. Спроси, может, что помочь. Еще сильнее. Ну да. Так, вот мы есть заглохнувший. Придурок, блин. Не тормозил, видимо, лед забылся. Ну да, может. А вон это, получается. Я там встречка, прикинь, ебашит вообще. Ему обогнать. Нихуя, там, прикинь, там машина вообще попадает. И все. Смотри, что творится. Ебанулся. Смотри, что, и пошел. Не остановился. Ищи сюда ты. Оце зверський автобус, я тобі кажу. 1,5 сутки ми не їхали. Ай-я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 й. Ай-яй-яй-яй-яй. Твою мать. А що? Вот сказали, что наука, она что если вдруг зарабатывать деньги, она не просит эти деньги. То есть изначально-то не так. Вот не было штепселя, его изобрели. Ага. А что, надо? Все, никуда не еду. Сбил пешехода, блядь. Да, блядь!